В Бендерах состоялась премьера спектакля «Маленькая женщина». Артисты на сцене не произнесли ни единого слова. Всю историю рассказали мимика, жесты и танец. Через час этим девушкам будет аплодировать весь зал, а от их танца у зрителей побегут мурашки. Но об этом чуть позже. Сейчас все они волнуются и настраиваются на предстоящую постановку. Как снимаете стресс, волнение перед концертом? Есть какой-то секрет? Мы кладем ладошки друг на друга. Давайте я вместе и кричим очень тихо. Все должно получиться после такой кричалки. Да. Пару напутствий от хореографа, и можно выходить на сцену. Зрители уже заждались. И, к слову, волнуются не меньше самих артистов. Поддержать пришли друзья, родители. Долго готовилась дочь на репетициях? Постоянно, каждый день, с утра до вечера, репетиции. И будем смотреть результат. Мама поддерживает такую затею хобби дочери? Конечно. Но не Просто устает? счастлива. Устает, но нормально. Оно того стоит? Да. Все разговоры прекращаются, как только в зале гаснет свет. Артисты в тени, в свете софитов огромное дерево, символ жизни. Девушки вокруг него, у каждой своя личная трагедия. И чтобы о ней рассказать, ими вовсе не нужны слова. Язык тела намного выразительней. Кажется, будто артистки пластилиновые. Артисты театра танца «Бум» готовились к этой постановке несколько месяцев. Девушкам всего от 9 до 17 лет, а играют так, что у взрослых женщин слезы на глазах. Атмосферу дополняет музыка. Этот спектакль 2 года зрел, и наверняка будет продолжение. Мы эту тему разовьем еще больше. Сейчас это такой больше пробный спектакль, где мы увидим какие-то нюансы и доработаем. Хореограф за кулисами наблюдает за техникой девочек. Зрители снимают представления на телефоны. Спектакль близится к концу. На середине сцены снова дерево, только уже в цвету. Все испытания позади. Типичный хэппи-энд нетипичного спектакля. Поклон, цветы и аплодисменты. У меня не только мурашки, у меня и слезы на глазах, потому что это чувство радости переполняет просто. Как настроение после спектакля? Что внутри? Мандраж. Мне кажется, у всех такое. Нас переполняет гордость за наших детей, за наш коллектив в целом. В следующий раз спектакль «Маленькая женщина» зрители смогут увидеть уже в Тирасполе. Точной даты пока нет. А 17 июля в 5 вечера в ДК Ткаченко новая постановка. Те же артисты покажут детский спектакль по мотивам сказки Льюиса Кэрролла «Алиса в стране чудес». Яна Раховская, Игорь Мацота. ТСВ.